da çekiləndə bütün... Əziz tamaşaçılar, Üzeyir Hacıbəylinin Arşın Malalan filmindən bir fragmenti izlədik. Bu da əbəs yerə deyil, çünki bu fragmentə izlədiyiniz Süleyman bəy obrazını Respublikanın xalq artisti Hacı Murad Yegizarov ifa etmişdi və o bu səhər bizim studiyamızın qonağıdır. Elə bir qədər əvvəl proqramımızın əvvəlində də qeyd etmişdik ki, noyabr ayının 12-sində Rus Dram Teatrında deməli, Hacı Murad müəllimin 75 illik yubileyi ilə əlaqədar olaraq yeni tamaşanın premyerası oldu, aktyor və onun kölgəsi. Elə bu haqda biz qonaqlarımızla həm söhbət olacaq, bir daha qonaqlarımızı təqdim etmək istəyirəm. Respublikanın xalq artisti Hacı Murad Yegizarov və tamaşanın quruluşçu rejissoru İlqar Safat. Dobro utro, dobro pozdravs. Və bizdə belə bir deyim də var, deyirlər, hələ 75, yoxsa artıq 75, indi necə düşünürsünüz? Mənə gəlir ki, hələ 75. Əsası olan da budur. Tələsməyirik. Biz hər zaman sizin kimi gözəl və dəyərli insanları səhnədə görmək istəyirik və sizin görəcəyiniz işlər çoxdur. Bax, bu gördüyünüz işlər sırasında ümumilikdə bir tarixə boylandıqda, bir tarixə göz yetirdikdə, o tarixdə xoş olan anları bu səhər tamaşaçılarından bölüşməyə biz sizdən xərc edəcəyik. Mənə bağışlayın, deməli, biz burada Rus dramasının adından çıxış eləyirik, ona görə icazə verərsiniz bizə, biz bir Rus danışaq. Buyurun. Olarsa. В театре русской драмы произошло событие, когда, во-первых, так сказать, мне представилась возможность сыграть на свой юбилей новый спектакль. Очень интересная работа, благодаря нашему очень дорогому человеку, мне лично дорогому человеку, Ильгару Сафату. Получился очень интересный, на мой взгляд, и на взгляд тех людей, которые смотрели этот спектакль. Получилась очень интересная работа. Во многих, так сказать, со многих сторон, потому что там и, так сказать, сочетание режиссуры, актерской работы, сценографии, музыки и так далее, все было подобрано так, как... как должно иметь место. Угу. Потому что бывает иногда в спектакле, где что-то, так сказать, расхождение какое-то, которое выбивает из общей канвы. В данном случае у нас получился, я, как говорят, у нас стучу по дереву, получился, так сказать, вот такой конгломерат сочетания всех вот этих деталей. И мы вынесли на суд зрителей работу, которую мы вместе с Ильгаром заранее выбрали как пьесу для постановки, а уже судить о том, какая она, что получилось и так далее, это мое и его впечатление от работы нашей, потому что мы были затравлены, в очень короткие сроки была сделана работа, а уже судить о том, что произошло, как это будет воспринято зрителем. Да. Во всяком случае, по той реакции, которая была на спектакле, и потом, после того, как я давал интервью и подписывал на презентацию свою книгу, все было, так сказать, по-моему, воспринято зрителем как нужно. Да, и судя по отзывам, спектакль удался, Хаджи Мурад. Да, спектакль, да. Слава Богу. Гонағымыз қайдылады кеп, бізім юбилей әрәфәсіндә, сәхнәдә, bu tamaşanı oynamaq imkanımız yarandı və maraqlı da iş alınıb. İzləyicilərin fikrinə görə müxtəlif aspektlərdən yanaşma bu tamaşanın fərqliklərindən biri olub və detalların ən gözəl şəkildə işlənməsi və vəhdətdə təşkil olunması tamaşaçıların da böyük marağına səbəb olub. İlqar bəylə gördükləri işi də xüsusi olaraq vurğulayan qonaq az bir müddətdə çox böyük bir işin öhdəsindən gəldiklərini xüsusi olaraq vurğuladılar və biz davam etmək istəyirik ki, fikrini də öyrənək. Çünki bu vəziyyətlərdə, yəni bunun hazırlanması üçün ümumilikdə bir bu cür peşəkarla bir səhnədə bir xüsusi deyək və yaxud əlamətdar bir gün üçün hazırlanmış bir şeyin özünə məxsus bir məsuliyyəti olmalıdır, deyilmi? Gəlin, bu məsuliyyət barədə biz danışaq, izləyin bu fragmenti. И вот я очутился здесь в луче
этого прожектора, направленного на меня, все произошло совершенно случайно, само собой. Да. И имейте в виду, что я пошутил, сказав, что он умер. Я заполнял время. Так бывает, когда звезды опаздывают на свой выход. И не говорите ему ничего, пусть это останется между нами. В конце концов, он не виноват, что на меня нашел этот приступ безумия. Тихо. Кажется, он уже стоит за кулисами. Значит так, мы с вами договорились, вы будете великодушны, вы встречаете его, вы забываете обо всем, думайте только о том, что перед вами ваш любимец. Вот увидите, он сегодня будет в особом ударе. А я покидаю вас, мне жаль, но я вас покидаю. Улыбайтесь же, встречайте, аплодируйте вашему любимцу. O illərdə, sənətin o illərdə keçdikdən sonra bax, bu xüsusim özünə məxsus bir ştrixlər ekran qarşısından belə hiss olunur və bu gözəllikdən, o zənginlikdən də xəbər verir və davam etmək istəyirik. Buyurun, qaldığımız yerdən davam edək. Для меня большая честь была поработать на этом спектакле с нашим выдающимся артистом театра и кино, можно сказать, легендой нашей сцены, нашего киноэкрана Мурадом Егизаровым. Мы выбрали и сюжет, несколько, скажем так, близкий по духу нам обоим. Речь идет о театре, о природе театра, насколько она обманчива и неоднозначна. Она может и возвысить человека, и может опустить его на самое дно социальное. Поэтому в этом спектакле есть и светлые моменты, и лирика, и какие-то возвышенные мотивы. Но и доля грусти, доля такой меланхолии, поэзии тоже в спектакле присутствует. Мне очень дорог этот спектакль, я очень полюбил этот спектакль, этот материал. Мы поставили пьесу Владимира Ступинского «Бац», которая, в свою очередь, была написана по мотивам французского драматурга Марселя Митуа «Аккомпаниатор». И вот это, можно сказать, моноспектакль в том плане, что на протяжении всего спектакля говорит один человек, но, тем не менее, артисты труппы Русского драматического театра, прекрасный артист Олег Амирбеков, Егяна, Тима, да, наши близкие друзья. Да, и целая группа девочек. Целая группа, да, девочек великолепно нам помогали в этом. Угу. Поэтому, мне кажется, у нас что-то получилось. Да. Böyük şərəf hissi keçirdiyini qeyd edir qonağımız ki, səhnədə Respublikanın xalq artisti ilə birgə səhnənin birgə işi gördüyünü xüsusi olaraq vurğulur və bu işdən həzz aldığını dönə-dönə qeyd etdi və bu tamaşada təqdim etmək istədiklərinin birincisi və ən başçası aktor həyatının zənginlikləri və aktor həyatının hər iki yüzünü göstərməyə çalışmaq idi. Eyni zamanda bu özü-özlüyündə prosesi çox sevdiyini xüsusi olaraq vurğuladı və aktor sırf olaraq tamaşanı monotamaşa da adlandırdığını getirdi. Çünki baxmayaraq ki, burada Rus Dram Teatrının aktorları səhnədədirlər və onlar oynayırlar. Amma mahiyyət etibarilə də bu tək monotamaşa da adlandırmaq olardı. Hacı Milan müəllim, bax, bu illər ərzində bir-birindən maraqlı obrazlar qalereyası yaratmışsınız da. Amma ilk dəfə olaraq siz şanson kimi çıxış etmişsiniz. Bəli. Первый раз, да? Нет, у меня были спектакли, в которых я пел. Были музыкальные номера. Я даже сейчас уже не буду перечислять их, потому что их было неоднократно много. Просто в данном случае получилось не столько песня, сколько, так сказать, душевный выплеск, что ли, от состояния актера. И это очень точно легло. Во-первых, песни, надо отдать должное, песни получились очень интересные. Текст и сама музыка нашего Эльгара Сафата. Вот. И это все очень легло на канву этого спектакля. Самое интересное, что мне хотелось бы, конечно, выразить огромную благодарность руководству театра во главе с Адалятом
Гаджиевым, директором театра, и главным режиссером театра Александром Шаровским, которые создали все условия для работы в очень короткий срок для работы над этим спектаклем. Это очень дорогого стоит, потому что в той загруженности, в которой находится театр и актеры, нам приходилось урывками вынимать из всех остальных репетиционных точек, репетиционных спектаклей, значит, вот этих актеров, которые помогали и создали, в общем, общую атмосферу в этом спектакле. Гонар, хусус олараф вургуладык ки, галптен гелен бир тамаша олдугунан бурда рахат олмак да, ойнамак да ве тэкдим этмек да эн басчасыдыр. Тешеккюрлерин де билдирмиш олду ки, бу джир имканлар тэкдим олунуп ве хусуси вургуладык ки, Rus Dram Teatrı'nın kolektivi kifayet büyük eder. Şeyle, büyük şeyle çalıştı. Gergin rejimde işlemesine rağmen yani tamaşaların çokluğu itibariyle ve zaman o zaman değil ki aktörün boş bir zaman ama bütün bunlara rağmen güzel bir tamaşanı təqdim edebildiler. Hacı Murat Hanım, после спектакля вы признали, что я никогда так от души не играл. Это правда или нет? Ну, вы же создавали много образов, да? Знаете, каждый спектакль это, так сказать, экзамен. Каждый спектакль и каждая роль. Мне так повезло, что я работал с очень многими интересными режиссерами и с партнерами-актерами. И, в общем, так случилось, что на протяжении всей работы моей в театре и в кино я ни в одной роли, к моему счастью, на мой взгляд, не повторился. И каждая роль, которая, так сказать, была сыграна на сцене, она как... Может быть, это немножко трафаретно звучит, но это как... каждый раз рождение нового ребенка. И сказать о том, что вот та роль или та другая роль была лучше или хуже, ближе или дальше, нельзя, потому что на каждую роль отдано очень много здоровья, сил, мыслей, времени и переживаний, и так далее, и так далее. То, что я сказал о том, что так я еще никогда не играл, да, вот в такой роли, вот в таком материале, может быть, и можно так сказать, хотя у меня до этого было очень много интересных работ, где каждый раз можно было сказать о том, что вот так я еще никогда не играл. Her bir tamaşanın bir imtihan olduğunu vurgulayan qonağımız xüsusi olarak qeyd etdi ki, məhz bir sıra oynadığı образлар, aynı zamanda сәхнәдә, һәм дә театрда, һәм кинода canlandırdığı образлар sanki yeniliktir ve bu yenilik özü üstündə yeni bir körpe evladın doğulması kimi de bunu hatta təqdim etdi ki ondan vazgeçmiyorlar. Olmaz çünkü insan öz evladından keçmədiyi üçün onu canlandırdığı образлардан да keçebilmir ve biz devam edəcəyik. Əlbəttə devam edəcəyik. Bir qədər əvvəl biz Aşı Malalan filmindən Süleyman bəyin образını, sizin yarattığınız Süleyman Bey'in obrazında güzel bir rəqsi nümayiş etdirdiniz. Yani o filmde nümayiş etdirdiniz. Biz de izledik. Ama gelin elə hazırda sizinle beraber güzel bir Azerbaycanımızın milli rəqsimizi izleyelim. Daha sonra söhbətimizi devam etdirəcəyik. Devam edirik. Biz xüsusi olarak dəli xalq artistindən soruşmaq istərdik. Eğer birden seçim karşısında olursa, şimdi iş şikayetli birden təklif edilir ve dediler kino yoksa teatr. Hansı daha yakındır size? Знаете, сейчас вот я сейчас посмотрел этот танец, снова всколыхнулись те воспоминания, которые у меня есть об этом, об этой работе. Это был фильм и роль, которая дала мне, в общем, путевку в жизнь в кино и, может быть, и в театре тоже. Этот, кстати, танец потом, по-моему, насколько мне говорили, так после этого и получил название «Сулейман Рексей». Сулейман Рексей. Да. Я очень благодарен судьбе, что мне удалось сыграть азербайджанского интеллигента, получившего образование за границей, привезшего, сосвязавшего две культуры, западную и национально-азербайджанскую, воедино. Вот. Что же касается вашего вопроса, ваш вопрос был... Кино или театр? Да. Почему я задал вопрос вам сейчас о том, что... какой ваш вопрос? Дело в том, что разделить кино и театр для актера очень сложно. Это два вида искусства, которые взаимодополняют друг друга. И актер, который снимается в кино и играет в театре, это актер очень везучий. Потому что
Можно сказать, талантливый. Нет, я о таланте не говорю, я говорю о том, что он везучий. Почему? Потому что и театр, и кино – это, в общем-то, единое целое. Только есть разделительные какие-то вещи, когда в театре это ежедневные репетиции, это каждый раз на спектакле можно создать, то есть сыграть по-другому, то есть в конве этого спектакля. В кино один раз вы сыграете, и больше уже, так сказать, изменить ничего нельзя. Әз тамашачылар, қонағымыз вұрғылады ки, мен бір қадар әвәл бұл фрагменті изледім, ве бұл рәксі изледім, мен хәмін о иллере қайыттым, ве орда талейме чоқ миннеттарам ки, мен Азербайджан зиялысыны өзінде шәрк ве ғарб мәдениетлеріні өзінде жәмләштірен бір Азербайджан зиялысының образыны яраттым, Аршын Малалан фильмінден кетір сөхбет, ве орда да Сүлейман Бәйін ifa etdiyi bir rəqs. Həmin o rəqsdən sonra da el arasında, insanlar arasında məsələ həmin o rəqsin adı Süleymani rəqsi olaraq yadda qaldı. Və o ki, qaldı həmkarım Rəşad sual verdi ki, kino yoxsa teatrda hansını daha çox seçərdiniz? Qonağımız da cavab verdi ki, seçim etmək çox çətindir. Yəni, hər iki sənət özünə görə gözəllikləri, özəllikləri vardır. Sadəcə fərq ondadır ki, kinoda hər bir obrazı, yaratdığın obrazı bir dəfə ifa edirsən, bir dəfə yaradırsan, o isə qalır. Teatrda isə hər dəfə tamaşanı oynadıqca fərqli-fərqli xarakterləri, fərqli-fərqli jestləri, elementləri oynaya bilərsən, yarada bilərsən. А сложно ли работать с такими метрами? Это большое удовольствие, большое счастье. Я не скажу, что было сложно, наоборот, мы, по-моему, все получали большое удовольствие от работы. Я прошу прощения. У нас есть, так сказать, счастье актерское, режиссерское, когда два человека или, так сказать, группа вместе с режиссером находит общий язык, когда они работают в одном ключе, когда есть, конечно, безусловно, есть какие-то споры, есть какие-то, так сказать, трения во время репетиции. Это без этого не может быть. Так же, как и в семье любой. Хорошая семья, если не будет споров, это не семья. Но главное в нашей работе – это то, что мы нашли общее отношение к нашей, во-первых, любимой работе, во-вторых, взаимопонимание наше с режиссером. И это большое счастье, когда актер находит своего режиссера. Ve режиссера да суал верді ки, бу жүр театр нәхәңгілеріле ішлемек сізе чәтін дейіл міді? Осы жавабында білдірді ки, әксіне мән зөв қалдым бу ішімнен. Ve дейерлі халқ артсімізе білдірді ки, әсас одыр ки, біз бір-бірімізде үмімі бір дил таптық, бір тандем таптық. Дүзді, ярадычы мүбайсәлер олур, ама әсілінде бу да олмалыдыр. Чүнкі yaradıcılıq olan yerdə mübahisədə olmalıdır. Biz sizə təşəkkürümüzü bildiririk. Bir daha təbrik edirik. Gələcək fəaliyyətinizdə uğurlar arzu edirik. Səhnəmizdə olun. Hər zaman gözəl və özünüzə məxsus, özünüzün xüsusi iştirik olan obrazlarınızda biz sizi gözləyəcəyik. Siz də uğurlar və təşəkkürümüzü arzulayırıq. Hər zaman yeni-yeni obrazlarla tamaşaçıları sevindirəsiniz. Так здорово переводили, так сказать, о том, о чем мы говорили. К сожалению, я начал по-русски, мы могли бы с Ильгаром все это сказать на азербайджанском языке. И то, что вы так, так сказать, дословно, тонко перевели то, что, о чем мы говорили, вам огромное спасибо. Вам спасибо. Удачи, желаем удачи, еще раз поздравляем вас. Спасибо большое вашей редакции за то, что вы пригласили нас. Çox sağ olun, sizə təşəkkürümüzü bildiririk. Əziz tamaşaçılar, biz davam etmək istəyirik. Sırada isə şov aləmində baş verən xəbərlərlə sizi tanış edəcəyik. Bizdən ayrılmayın.